клубимся иногда. Твое тело далеко от меня. Я точно знаю, что оно не мое. Не в том смысле, но и в том тоже. Я знаю границы своего тела, но твоя душа может быть иногда со мной. Или даже более того, она во мне. Как могу я отличить свою душу от твоей? Быть может, у нас на двоих одна душа? Но ведь нет, у меня нет твоих воспоминаний, а у тебя моих. Воспоминания обитают в образах или словах, а я не вижу твоих слов в себе и не читаю твоих образов внутри. Следует ли из этого, что твоя душа далека от меня? Твоя душа — это облако, обнимающее меня снаружи и внутри. На какое-то время, когда она входит в меня, наши облака смешиваются, создавая единое облако из тебя и меня. Одного цвета и одной плотности. Я думаю, что любовь порождает это смешение, ибо сущность любви — это объединение и единство. Ангел-стрелок.